Вот эта вся простая схема накрылась медным тазом, благодаря нашим вооруженным силам, нашей дипломатии и твердой позиции верховного главнокомандующего. Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова. і Я надзвичайно рада вас вітає в ефірі ютуб каналу Курбанова Лайф. А це свіжий випуск нашої антипропаганди про те, як давати задню і перевзуватися у повітрі. Ось чому буде сьогодні присвячені уроки від росіян. Здається, їхні риторика і головні. Тези змінюються, а от чим вони продиктовані, розберемося сьогодні. Не забувайте, друзі, лишати свій лайк, обов'язково підписуйтесь на youtube канал Курбанова Лайф, коментуйте, почути і побачене. І не забувайте отримувати задоволення від усього, що бачите. Чего больше в действиях американской администрации реального практического желания достижения мира на Украине или желания отползти от украинского конфликта? Второе, конечно. Такую... Да, конечно, что не тут сомневаться? Конечно, второе. Ну, э, пускай... Если, я, понимаете... если удастся Трампу, ограбив Европу, еще и вынуться из военного конфликта, ну, то есть, чтобы общественно политически, да, и большинство кланов в Америке приняли, что выход Америки из войны с Россией правильное решение, вот, и осуществлено красиво, вот, это и есть цель Трампа. Вот, а остановить войну цель бессмысленная сама по себе, да, и я думаю, что он всегда это понимал, вот, потому что для него как он думал, просто решить главную свою задачу, вот немедленное прекращение огня. Сейчас у нас конец августа, да? А вышел он с этим сразу после инаугурации, то есть в конце января. Это, считай, 7 месяцев, да? Вот 6 из них бредовая идея прекращения огня оставлялась, ну, оставалась очень важной, потому что это самый простой был способ. Я все, огонь прекратил, Америка из войны вышла, а дальше вы там кто уже... Это все меня не интересует. Вот. А, если переговоры все завалятся, а они завалятся, вы придете ко мне просить, чтобы я навел порядок. А я уж посмотрю, кому там помогать тогда в наведении порядка. Вот эта вся простая схема накрылась медным тазом. А, благодаря нашим вооруженным силам, нашей дипломатии и твердой позиции верховного главнокомандующего. Накрылась. Ну вот сейчас как бы новая возня, но цель от этого никуда не исчезает. Да? Это не, не стремится та, Трамп к тому, чтобы ну, установить, так сказать, какие-то равные отношения с Россией, вот создать э, э, твердый мир в Европе. Нафиг он ему нужен вообще этот твердый мир? От э, головне, щоб це не касалися Соєдніншату, окрім валянок і лайна Росії запропонувати нічого. Навіть національний месенджер, який вони зараз створили, Макс. Він не викликає у росіян захоплення, авторитету, інтересу. Всі розуміють, що це просто лазівка для шпигунства. І навіть тут проекти Росії провалюються. там цифровой рубль, все эти рассуждения идут, они уже отстали на годы по внедрению Они отстали на годы внедрения искусственного интеллекта. Как? Все хорошо? Ну вот у нас там попытались сейчас национальный мессенджер Макс. Такая истеричная пошла компания борьбы с ним, что понимает, что это же кто-то должен был заплатить. А что значит кто-то заплатил? Это значит, что внутри страны по-прежнему действуют разветвленные сети на агентов. Но одного там азербайджанского вскрыли, но его еще надо посадить. Надо проверить все-таки, какие там деньги шли, и в тюрьму посадить. То есть надо добивать до конца всех этих агентов влияния. Но и здесь внимательно посмотреть, мы же видим. Знаете, я не знаю, кто такие иностранные агенты. Я это тоже не очень понимаю. Предателя предатели Родины, понимаю, а иностранные агенты, это что-то такое неясное. То есть, вот там человек сейчас, некто Марков, который все кричал, что он про кремлевский политолог, при этом удивительно, он обвиняет всех в том, что случилось, кроме того, что, ну, посмотрел бы. Ну, во-первых, не надо брать деньги у иностранных государств, раз. Если не брал, то следствие покажет. Надеюсь, будет следствие, и оно покажет. Ну а также, ну, у нас же четко ясно, да, ну не давай комментарии. А что говорила о России, там на самом деле на дискредитацию армии вполне тянет ряд текстов, и не только у него. Мне кажется, что пожестче надо. Идет же СВО и СВО, но, кроме всего прочего, идет война за смыслы. А Россия не может победить, если вначале не определиться, о чем страна. А що, якщо я вам скажу, що сама антикомпанія месенджеру Max розпочалася всередині Російської Федерації, розпочалася стихійно, не продумано чи якось організовано, а просто росіянам, по перше, не сподобалося, що в них забирають звичні месенджери, що їм намагаються вказати, чим можна користуватися а чим ні. А далі вони і справді почали розбиратись: то що це за месенджер, який їм нав'язують, і стало ясно, що не треба вкладати шалені гроші для антикомпанії. Достатньо, аби один програміст чи той, хто більш-менш розбирається в технологіях, зміг розібрати від А до Я на атоми та молекули, і з чого складається цей месенджер Макс. Зараз ви якраз цей розбір і побачите. І найпростіший висновок, який зможе зробити навіть найкращий з пуціністів, це те, що це програма шпигун, кожна кнопочка якої створена для того, щоб відслідковувати про що робить. Про що говорить росіянин? Куди йде, що дивиться, що зберігається на його телефоні? Це шпигун, і здається, самі росіяни вже встигли відповісти, що шпигунській програмі довіряти вони не збираються. Так, Ребят, месенджер Макс, самый полный список приколів, котрий я вообще про нього Сейчас С вот прямо всі всі нюанси ви будете знати реально удивительный просто месенджер. Начинаю. Запрашивает доступ к камере, микрофону, контактам, буферу обмена, геолокации, даже вашим файлам, доступ к Bluetooth, IP-адреса, время активности, собирает данные об аккаунтах других приложений на устройстве Tech Collection, запрашивает информацию о запущенных процессах Tech Discovery, читает содержимое фотографий, тоже Collection, но что он стражет приложение, удерживает устройство в активном состоянии с помощью Wake Lock, что для мессенджера вообще не типично. Пользователь Пикабу показал, как Касперский поймал мессенджер на том, что он каждые 5-10 минут, будучи свернутым в трейлер, запрашивал доступ к камере. есть я не запрашивал, просто получал уже к нему. Использует тег Execution, позволяющий работать на уровне системы. Также использует jar-файлы для внедрения в систему смартфона. То есть, это уже необычное приложение. Он у вас может более глубокую информацию получать. Такое поведение, ну, прямо определяет шпионский характер ПО. Но это только технические детали. А теперь я хочу суть вам сказать, собственно, в чем дело. Во-первых, Конечно же, этот мессенджер отлично стакнулся с законом о поиске экстремистских материалов в интернете. Теперь все очень удобно стало, потому что ты что-то загуглил, сразу уже известна твоя фамилия, привязанный ты к госуслугам, бац, тебе прилетел штрафчик. Держи, оплачивай. Второе, мошенников вообще не остановила необходимость входа по российской сим-карте. Почему? Потому что можно просто взять у россиян в аренду за 10-15 долларов, то есть также доступ к к этому мессенджеру, и, ну, если за 10 не согласятся, за 100 согласятся, понимаете, какой смысл, но там уже собрана лояльная база данных людей, которые доверяют госструктурам, и которых можно прямо через эту лояльность искамить, собственно, представляясь госслужащими. Отличная схема, нет? Много умников осталось, то, что, мол, шпионы, шпионы, у вас и так все известно, типа, что мы теряем, Отработает это возражение. Да, она нас все известно, но не было одной единой унифицированной базы данных, удобной по которой можно было сразу воздрючить. То есть это должен был быть человек, который сидит ручками все это отсматривает, отлистывает, собирает от вас данные, прикладывает к вашему делу. Да? А сейчас есть единая база данных, которая можно вообще подключить искусственный интеллект, и он будет в автоматическом режиме вас просто загибать вот так вот. Это пропасть, это просто огромная пропасть, вы даже не представляете, какая это разница. Знаєте, якщо виїжджати із території України заплющеними очима і не знати, в який бік ти їдеш, але опинитися в Європі, то навіть заплющеними очима ти це відчуєш. Відчуєш просто по якості дороги, яка змінюється миттєво. Мені сумно про це говорити, хоча і багато українських доріг вже відремонтовано, але ми все ще не дотягуємо до рівня Так от, якщо не дай Боже, не приведи Господь виїхати із Європи. В бік Росії чи з України перетнути не знаю кому це потрібно кордон з Росії, То теж І з заплющеними очима ви точно зрозумієте, що ви в Росії, тому що в більшості регіонів, а особливо багатих і дуже багатих, в Росії просто відсутні дороги. При тому там не було бомбардування чи бойових дій, там не велася перестрілка. Там просто не було господарника, там просто не було того, кому було не байдуже на деякі окремі регіони. Наприклад, як Куся, траса Калима, яку нам показує один із водіїв. Це траса федерального значення. Суперважлива. І то водій не зміг стримати свого обурення, тому що швидкість, яка не перевищує 5 км на дорогу, викликана тим, в якому стані ця дорога. Хоча регіон заможний, багатий, стільки всього видобувається. Але всі гроші пішли в Москву. Всі гроші пішли на Путіна і на СВО. А дорога. А навіщо потрібна дорога, якщо Росії скоро не буде? Айміконський район, траса Колома федеральна. Вот такого состояния. 5 км в час скорость. Яма на ямі дорожників нет. Да, вообще смотрит бывает столько золота тут копают Дороги нет вот как тут ехать 300 вот. еще весовые ставить хотят одну уже поставили І в ханди хочуть відсовувати. От за це говно платить, що ли? не е ті важки. Як не платил, так і не буду платити. Ну і давно не було, тож ми повертаємось до огляду російського автопрому. Щоправда, не свіженького із салону. Річ в тім, що росіянин сам робить огляд і демонструє свій відреставрований уаз. Буханку каже третій день на ньому, і трошки в шоці. Не буду говорити дослівно, як він каже, бо навіть це не транспорт, це спецтехніка. Бачок омовача в салоні, аби води залити його, треба відкручувати. Ну а що, комфорт і зручність це другорядне, правда? Не кришку, а тобто, увесь бачок в салоні каже оглядач, все настільки красиве, що просто залазити не хочеться і знаходитись там теж. Обшивка дверей це окремий вид мистецтва. Сидіння регулюється так, що потім сісти неможливо. Ну, здається, в Росії все. Абсолютно все, а особливо машини продумані так, щоб росіяни ще більше могли зненавидіти свою матушку Росію. Ребят, добрий день. У кого він добрий, у кого не добрий. Я от третій день вже експлуатую дане транспортне средство. Ну я не називу це навіть транспортом. Це просто спецтехніка якась. в общем сегодня я столкнулся с тем что мне нужно было добавить воды в бачок омывайки и посмотреть как он расположен как расположена горловина соответственно чтобы залить туда воды необходимо как-то я не знаю туда что-то как-то запрессовывать или что я не понимаю в общем его надо короче снять отсоединить вот сюда поставить и залить воды ну 25 пятый год на дворе, в принципе, здесь интерьеру бы ничего не помешало Что если бы вы... вот здесь бараны вот упорылые просверлили И просто шланг, там, я не знаю, воронку сюда даже воткнули Вообще ничего бы здесь на красоту не повлияло Потому что здесь абсолютно все красивое Непревзойденное и потрясающее Поэтому возьмите на заветку вы этот автозавод Сделайте так Вот он этот кайф в деле вот оно, вот оно все ради чего было. Роскошь работает. Это вот ручник, познакомьтесь. Это обшивка двери тоже отдельный вид искусства. Вот это вот все. Это все такое пленительное и манящее. Регулировка сидений, то есть вот если я сейчас откидываю спинку, она все уперлась в заднюю стенку. И дальше она уже не регулируется. Ну і от тут небольшой ход вперше назад. Відалі. Вот і на цьому, друзі, в мене все. А ви не забувайте лишати свій лайк. Обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Лайф. Коментуйте, почути і побачення, і не забувайте підтримувати незалежну журналістику. Фінансово допомогти всій команді Ютуб канал Курбанова Лайф ви можете за допомогою реквізитів, які ми лишаємо в описі до нашого випуску. Або ставайте спонсором Ютуб каналу Курбанова Лайф. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі.